268입니다. 268 порядок принесем. 다 같이 찬송하도록 하겠습니다. 268이요. Грех победите. Грех победить желаешь ли ты, и сила в крови Христа, сердце заводу Христову води, и сила в Его крови. Сила Божья, животворная, крови Христа, сила Божья, животворная, драгоценная крови Христа. И сила крови Христа, Боже Христос, весь твой грех ударит, и сила в Его крови, сила Божья, животворная, крови Христа, сила Божья, животворная, драгоценная крови Христа. Жаждешь снега белеет и быть, и сила в крови Христа, кровью Иисуса все может омыть, и сила в Его крови, сила Божья, животворная, крови Христа, сила Божья, животворная, драгоценной крови Христа. Хочешь ли верно служить, и сила крови Христа, живью устами Иисуса хвалит, и сила в Его крови, сила Божья, животворная, крови Христа, сила Божья, животворная, драгоценной крови Христа. 아멘. 목사님 나오셔서 헌금 위에서 기도해 주시고 말씀 전해 주시도록 하겠습니다. После помолитесь приношения еще передаст Слово Божие. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 이 자리에 오직 성령으로 함께해 주옵소서. Господь, будь на этом месте силой Святого Духа. 하나님의 말씀이 깨달아지는 은혜를 허락해 주옵소서. Дай благодать понимания Слова Твоего. 말씀 듣지 못하게 방해하는 흑암의 권세 예수 이름 앞에 물러가게 하옵소서. Именем Иисуса пусть сейчас сокрушатся все силы тьмы, которые мешают слушать Слово Божие. 하나님의 나라가 임하는 시간 되게 하옵소서. И сейчас пусть низвойдет Царство Божие. 하나님께 예물 올려드렸습니다. Приносим Тебе приношение. 세계복음화 위에 쓰여지는 예물 되게 하옵소서. Благослови, чтобы они пришли в это проповедование. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 창세기 3장 15절 한 절만 같이 보시겠습니다. 창세기 3장 15절입니다. Бытие, 3 глава, 3 глава, 15 стих. 창세기 3장 15절 한 절만 같이 보시겠습니다. Все вместе прочитаем. И вражду положим между 내가 тобой. 너로 여자와 원수가 되게 하고 내 후손도 여자의 후손과 원수가 되게 하리니 여자의 후손은 내 머리를 상하게 할 것이요 너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이니라 하시고
여러분, 하나님을 잘 믿는다라는 것은 무슨 말일까요? Как вы думаете, что означает хорошо верить в Бога? 많은 사람들은 하나님을 잘 믿는다라고 말할 때 그 말을 좀 오해하시더라고요. Многие люди не понимают значение слова, что значит хорошо верить в Бога. 예를 들어서 막 예배를 내가 잘 드리는 게 하나님 잘 믿는 거라고 생각하기도 하고요. Многие верующие думают, что если усердно приходят на служение, то в этом заключается вера в Бога. 헌금을 많이 드리는 게 잘 믿는 거다라고 생각하는 사람도 있고, Считают, что вера хороша тем, что когда человек приносит новое приношение в церковь. 교회 안에서 일을 많이 해야지 하나님 잘 믿는 거라고 생각하기도 하고요. Многие считают, что верить в Бога хорошо, это значит усердно трудиться в церкви. 불쌍한 사람들을 많이 도와주면 그게 하나님 잘 믿는 거라고 생각하더라고요. И думают, что если будем оказывать милость другим людям, это тоже считается хорошая вера. 뭐 다 맞는 말이긴 합니다. Ну, конечно, это все правильно, но 하지만 성경은 우리에게 더 중요한 걸 말씀하십니다. Библия говорит еще более важную вещь насчет веры. 하나님을 믿는다라는 말을 할 때 가장 중요한 것은 하나님의 언약을 붙잡는 거라고 성경 말씀하십니다. В Библии говорится, что хорошая вера считается такой, которая держится на завет Божий. 언약을 붙잡는다는 말은 하나님의 말씀을 붙잡는다는 말입니다. Что значит держаться за завет? Это означает держаться за Слово Божие. 그러면 이 언약을 붙잡는 게 왜 중요한지 오늘 그 이유를 알아야 되겠죠. Сегодня, наверное, мы должны узнать причину, почему мы должны держаться за завет Божий. 오늘 우리가 창세기 3장 15절 말씀을 같이 읽었습니다. Но сегодня мы прочитали Бытие 3:15. 근데 창세기 3장 15절 말씀에 여자의 후손이 오셔서 뱀의 머리를 깨뜨릴 것이다 이렇게 말씀하시거든요. Бытие 3:15 говорится, что придет семя жены, которое будет поражать голову. 근데 이 언약을 하나님이 주시기 직전에 우리에게 벌어진 일이 하나 있어요. Но до того, как Бог дал вот этот завет Бытие 3:15, случилось событие в жизни людей. 창세기 3장 1절에서 6절에 보니까 아주 중요한 사건이 벌어집니다. Бытие с 3 глава с 1 по 6 стих совершилось очень серьезное событие. 하나님께서 선악과를 따먹지 말라라고 말씀하셨거든요. И Бог сказал Адаму и Еве: не ешьте от дерева добра и зла. 그런데 하나님을 대적한 존재 이 사단이 아담과 하와를 속여서 선악과를 따먹게 만들어 버립니다. Но сатана, который является врагом Божьим, обманул Адама и Еву, и они съели вот этот запретный плод. 이 선악과를 따먹은 사건을 두고 우리는 원죄라고 말하거든요. И мы говорим, что это первый рожденный грех, первородный грех. 그 결과로 모든 사람들이 하나님을 떠나는 문제 가운데 빠지고 말았습니다. И после этого человек потерял связь с Богом. 그러니까 하나님이 창세기 3장 15절에 언약을 주시기 전에 이 땅에는요 굉장히 중요한 영적인 문제가 생겨났다는 겁니다. До того, как он дал завет Бытие 3:15, произошло событие, важное событие в жизни человека. Это проблемы. 그렇다면 이 영적인 문제 세 가지의 결과가 무엇입니까? Что мы говорили, является духовными проблемами. И что стало результатом этих духовных проблем? 에베소서 2장 1절에 보니까 죄와 허물로 우리가 죽어버렸다 이렇게 말씀하세요. И в самом 2 главе 1 стихе говорится, что «И вас мертв по преступлениям и грехам нашим». 성경이 말씀하시는 사망은 우리의 영적인 사망을 의미하기도 하지만 우리가 결국은 이 땅을 떠나가는 날 저 지옥으로 들어갈 수밖에 없음을 설명하십니다. Конечно, есть смерть, но есть смерть духовная, и есть еще смерть плотская, после чего человек попадет в вечный ад. 그리고 이 땅을 살아가는 동안에 사단에게 사로잡힌 운명 사주팔자 속에 살아가게 됨을 의미하는 И 것입니다. люди сегодня живут, находясь в руках сатаны, и живут против судьбы и проклятий. 그러니까 이 인생의 영적인 문제 때문에 우리는 사단에게 사로잡힌 채 살아가다가 지옥으로 들어갈 수밖에 없는 존재가 되었다는 겁니다. То есть после грехопадения человек стал таким существом, который находится в руках сатаны, умрет и попадет в вечный ад.
ад. 그렇다면 이 문제는 내가 공부를 열심히 한다고 해결될 수 있을까요? Как вы думаете, можно ли эти духовные проблемы решить тем, что человек усердно учится? 여러분, 공부를 열심히 하면 우리가 지옥 권세에서부터 벗어날 수 있겠습니까? Как вы думаете, можно ли интеллектом и образованием человека освободиться от плена ада? 내가 돈을 많이 벌고 성공한다면 이 지옥 권세로부터 해방될 수 있겠습니까? Возможно ли получить освобождение от ада деньгами и успехом человека? 내가 사랑을 베풀고 착하게 살면 이 지옥 권세에서부터 해방될 수 있겠습니까? Можем ли мы любовью или милосердием освободиться от плена ада? 이 모든 것으로도 절대적으로 이 지옥과 사망의 권세 해결할 수가 없는 겁니다. То есть вот, несмотря на вот эти все хорошие условия, невозможно силами человека освободиться от смерти и от плена ада. 사단에게 사로잡힌 영적인 문제 해결되어지지 않는 것입니다. Потому что таким способом невозможно решить духовные проблемы, которые дает сатана. 그래서 하나님께서 우리에게 길로서 약속하신 이가 바로 그리스도신 것입니다. Именно поэтому Бог дал нам обещание свободы от этих духовных проблем, и это Христос. 창세기 3장 15절은 바로 이 그리스도를 의미합니다. Путеводитель 12 и олицетворяет собой Христа. 여자의 후손으로 오신다고 말씀하셨잖아요. Дальше ведь сказано, что придет семя жены. 그건 뭘 의미하냐? 죄 없는 몸으로 이 땅에 오실이라는 것입니다. Это значит, говорится, что Христос придет на эту землю без греха. 여러분, 예수님이 우리를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가셨죠. Иисус умер на кресте за нас. 왜 돌아가셨는지 아십니까? Вы знаете, почему Он был распят? 저와 여러분들을 하나님의 말씀을 잃어버린 원죄로부터 해방하시기 위해서 돌아가셨습니다. Но Христос умер на кресте для того, чтобы дать нам свободу от первородного греха, который является следствием того, что человек оставил Бога. 그래서 우리를 위해서 죽어 주셔야 되기 때문에 죄와 상관이 없는 몸으로 오셔야 되는 겁니다. И Христос должен был умереть на кресте за нас и должен был быть рожденным в этот мир без греха. 또한 뱀의 머리를 상하게 할 것이다 И 말씀하십니다. в Библии говорится, что будет поражать голову. 왜 여자의 후손은 뱀의 머리를 깨뜨려야 합니까? Почему же семя жены должно поражать семя мужчины в голову? 우리를 사망의 권세로 지옥의 권세로 사로잡은 자가 바로 사탄이기 때문에. Почему? Потому что только так можно победить сатану, который является хозяином сил тьмы и ада. 그래서 죄 없는 몸으로 오셔서 우리의 죄악의 문제를 끝내시고 뱀의 머리, 즉 사단의 권세를 꺾으시겠다는 겁니다. Он пришел на эту землю без греха, чтобы дать нам свободу, и пришел как царь царей, чтобы разрушить дела сатаны. 우리가 예전에는 사단의 권세에 매여 죄악의 권세에 매여 있었지만 그래서 하나님을 만날 수 없었지만 하나님을 만날 수 없었던 가장 큰 문제들을 예수님이 끝내버리신 겁니다. Но до веры в Иисуса Христа мы не могли встретиться с Богом, мы жили в руках сатаны, находились в плену ада. Но Христос пришел на эту землю, чтобы дать нам совершенную свободу. 그러므로 우리가 그리스도 예수를 만날 때 하나님을 다시 만나게 되는 것입니다. И когда мы встречаемся со Христом, это и означает встреча с Господом. 즉 하나님이 이 그리스도 여자의 후손을 우리에게 약속하신 이유가 뭐냐? 바로 이 창세기 3장의 근본적 문제 세 가지를 끝내시기 위해서 우리에게 이 언약을 주신 겁니다. Почему же Бог дал нам завет Путеводитель 16 о Христе? Для того, чтобы решить вот эти проблемы Бытие 3, 1, 6, корневые проблемы человека. 그래서 여러분 한번 생각해 보세요. 여러분들 자녀를 다 키우고 계시잖아요. Но вы все являетесь родителями. 자녀가 말을 잘 안 듣는다. 그럼 어떻게 합니까? Когда дети ваши не слушаются вас, что вы делаете? 저도 집에 딸 둘, 아들 하나 있거든요. У меня тоже есть две дочки, один сын. 말을 진짜 더럽게 안 듣습니다. Знаете, они очень-очень непослушные. 그래서 저한테 맨날 혼나요. Я постоянно их ругаю. 집에 오면 옷 좀 벗어서 옷걸이에 걸어놔. 한 번을 안 걸어놔요. Я говорю, придете домой, повесьте свою одежду на вешалку. Ни разу этого не делали. 양말 좀 그만 뒤집어 벗어. 한 번을 똑바로 벗는 법이 없어요. Я говорю, прекратите снимать носки как попало, да? Вот они придут, снимут и бросают везде. 밥 먹고 나면 밥그릇은 싱크대에 넣어. 한 번을 넣는 법이 없어.
И я говорю, уберите за собой посуду, да, в раковину. Они даже этого не делают. 그럼 맨날 이제 잔소리할 수밖에 없죠. Да, и вот я их постоянно ругаю. Да. 어렸을 때는요 말 안 들으면 저한테 궁뎅이도 한 대씩 맞았어요. 이러면서. Ну, когда дети были маленькие, не слушались, я их там первый раз похлопываю. 네, 뭐 부모님들 다 똑같겠죠. Наверное, все родители так делают. 그럼 보세요. 이 창세기 3장에 사실은 아담과 하와가 하나님의 말씀을 어기고 범죄한 거 아닙니까? 그렇죠? Но если посмотреть бытие, да, Адам и Ева согрешили перед Богом. 그렇다면 하나님께서 뭔가 거기에 대해서 뭔가 말씀을 주셔야 돼요. И Богу нужно было дать им слово. 예를 들어서 너 왜 그랬냐? 앞으로 똑바로 살아라 이런 식으로 말씀을 하셔야 되죠. Но ведь мы детям нашим говорим, когда они не слушаются, да, не поступай так, или в будущем живи там правильно. 내가 따먹지 말라 그랬잖아. 왜 따먹었어? 이렇게 따지셔야 되잖아요. Наверное, вам нужно, как сказать, детей ругать и сказать, я же тебе сказал, не вкуси от дерева добра и зла, почему вкусил? 그러면서 뭐 똑바로 살아, 죄 짓지 마라, 착하게 살아 이렇게 뭔가 말씀이 있으셔야 Да, 되잖아요. и мы говорим, да, своим детям, ну, наставляем их, не греши правильно, живи, будь добрым и порядочным. 근데 하나님 그런 말씀 한마디도 안 하십니다. Но Бог Адаму и Еве не сказал ни одного такого слова. 그리고 갑자기 어이없게도 여자의 후손을 보내겠다 그냥 말씀하세요. И вот после бытия события 3.1.6 он говорит Адаму и Еве, да, пошлю семя женщины, жены. 저 같으면 아담과 하와 뒤지게 혼낼 텐데 그게 아니라 내가 너희를 위해서 여자의 후손을 보내줄게 이렇게 말씀하세요. Знаете, если бы я был на месте Бога, я бы, наверное, Адама и Еву пожалел бы, да, сильно. Но Бог говорит, пошлю семя жены. 왜 그랬겠습니까? Для чего? 여자의 후손이 오지 않고는 해결되어지지 않는 문제가 아담과 하와에게 왔다는 증거입니다. Это свидетельство того, что если не семя жены, то это если не Христос, проблему, которая есть у Адама и Евы, невозможно решить. 그래서 우리 인생의 문제를 해결할 유일한 길로서 하나님이 허락하신 이 그리스도를 우리는 언약이라고 부릅니다. Поэтому единственный путь ко встрече с Богом, который является решением всех проблем, мы называем это завет. 그럼 이 언약이 얼마나 중요한지 아십니까? Вы знаете теперь, насколько важен этот завет? 우리에게 이 언약이 없다면 그 끝은 하나님의 심판과 지옥이 되는 겁니다. Если в жизни человека нет Христа, то есть нет завета, в конце жизни его ждет суд Божий и ад. 그런데 이 그리스도의 언약이 나에게 있다면 우리의 끝은 지옥과 사망이 아닌 천국과 영생이 되는 것입니다. Но если мы со Христом, тогда мы свободны от плена греха и ада, и нас ждет вечная жизнь и Царство Небесное. 이 언약은 사느냐 죽느냐의 문제에 아주 중요한 요소가 되는 거예요. Да, вот этот завет и является либо жизнь, либо смерть. 그래서 하나님은요 항상 이스라엘 백성들을 향해서 하나님의 말씀을 기억하라고 계속 요구하십니다. И поэтому Бог, Он в Библии, да, буквально требует у израильского народа, чтобы они помнили Слово Божие. 여러분 이스라엘 백성들이 저 이집트에 애굽에 400년간 노예되어 있었던 거 아시죠? Вы знаете о том, что в Исходе описывается о том, что израильский народ находился 400 лет в плену Египта. 모세가 애굽 땅에 들어가 가지고 10가지 재앙을 일으킵니다. И вот Моисей, он, находясь в земле египетской, совершил 10 казней, наказаний. 나일강이 피로 변하고요. Это когда река Нил стала кровью. 막 파리 때, 개구리 때가 온 땅을 덮고요. Это когда лягушки накрыли всю землю Египта, мухи, плесень. 태양이 떠 있는데 태양빛이 비치지 못하도록 흑암이 덮치기도 하고요. То есть было такое время, когда над Египтом полностью земля была покрыта мраком. 아니 모세가 분명히 말했거든요. 우리 이스라엘 백성들을 내보내지 않으면 이 땅에 재앙이 임할 거라고 왕에게 여러 번 이야기합니다. Ведь Моисей, он говорит фараону не один раз, если не отпустишь израильский народ, египетский народ будет страдать. 그런데 끝까지 안 놔주는 거예요. Но этот фараон до конца не отпускал этот Израиль. 그런데 언제 바로 왕이 이스라엘 백성들을 놔주게 됩니까? Но вы знаете, когда же фараон вынужден был просто выгнать израильский народ? 어린 양을 죽이고 그 피를 바를 때 이 바로 왕이 이스라엘 백성들을 놔주게 됩니다. В
момент, когда была совершена Пасха, когда кровь пасхального агнца была помазана на дверях и косяках домов, фараон выгнал израильский народ. 그 피 흘려 죽은 어린 양이 무엇을 의미합니까? И как вы думаете, что вот олицетворяет вот эта кровь пасхального агнца? 우리를 위해 십자가에 죽으실 그리스도 예수를 의미하는 겁니다. Это олицетворяет собой Иисуса Христа, который будет распят за нас. 그러니까 어떠한 방법으로도 이 애굽의 이 바로 왕에게 사로잡혀 있는 문제가 해결이 안 되는 건데 그리스도 예수 언약을 붙잡으니까 이 문제가 끝났다는 거예요. То есть, когда израильский народ находился в плену Египта, никаким способом фараон не отпускал его. Но как только пролилась кровь, то есть кровь Иисуса, да, израильский народ получил свободу. 이스라엘이 바로 왕에게 사로잡혀 있던 것처럼 우리도 사단에게 사망의 권세에 사로잡혀 있었어요. Подобно тому, как израильский народ находился в плену сатаны, точно так же и мы, до веры в Иисуса Христа, находились в руках сатаны, в руках смерти. 공부로 안 되고 돈으로 안 되고 성공으로 안 되고 사랑으로 안 되고 선행으로 안 되던 이 인생의 문제가 그리스도 붙잡을 때 끝났다는 겁니다. Те проблемы, которые невозможно было решить ни образованием, ни деньгами, ни успехом, ни любовью, ни добром, в момент, когда мы пригласили сердце Христа, мы стали от этого свободны. 그래서 하나님은 계속해서 우리에게 예수 그리스도의 언약만을 붙잡으라고 요구하시는 거예요. Именно поэтому Бог, Он практически требует, да, от верующих людей, чтобы держались за завет о Христе. 그럼 지금 다시 한번 질문하겠습니다. А я задам сейчас вам вопрос. 하나님을 잘 믿고 섬기는 방법이 무엇이겠습니까? Как вы думаете, что означает хорошо верить в Бога? 저는 옛날에 헌금 많이 하면 되는 줄 알았거든요. Я раньше думала, что это приносить много приношений в церковь. 착하게 살면 되는 줄 Я 알았거든요. думала, что нужно жить доброй жизнью. 나한테 막 못되게 하는 사람 사랑해주면 되는 줄 알았거든요. Я думала, что те, кто меня закричает, надо наоборот их любить. 이거 없으면 안 되는 겁니다. Но если при всем этом нету 그래서 завета о Христе, это все бесполезно. 하나님을 가장 잘 섬기는 방법은 뭐냐? 하나님의 언약을 기억하는 거예요. Поэтому что значит верить в Бога? Это значит, что помнить завет Божий. 이 성경에 보면은요, 하나님께서 계속해서 이 언약을 붙잡기를 요구하시는데요. Ведь на протяжении всей Библии описывается о том, что Бог просто практически требовал от Израиля помнить завет Божий. 그럼 아브라함을 잠시 보겠습니다. Посмотрим на Авраама. 하나님이 창세기 12장에 아브라함을 불러내십니다. В Бытие 12 главе Бог называет Авраама. 그때 뭐라고 아브라함에게 말씀하시냐면 내가 너에게 주리라, 내가 너에게 줄 땅으로 가라 이렇게 말씀하세요. И говорит, иди в землю, которую я тебе укажу. 근데 그 줄 땅이 어디냐면 바로 가나안 Но 땅입니다. что это означает? Это земля ханаанская. 그럼 하나님은 왜 이 가나안 땅을 주시겠다 Но 약속하셨을까요? почему же Бог дал обетование Аврааму, что надо идти в землю ханаанскую? 이 가나안 땅은요 예수 그리스도가 오실 땅입니다. Потому что на ханаанской земле должен был родиться Христос. 예수 그리스도가 이스라엘 땅에 오셨잖아요. Ведь Иисус Христос был рожден в Израиле. 그 이스라엘 땅이 바로 가나안 땅입니다. И это земля ханаанская. 그리고 이렇게만 말씀하시는 게 아니라 이 예수 그리스도가 내 혈통을 통해 오겠다 말씀하십니다. И в Библии говорится, что и произведу от себя великий народ. 그러니까 아브라함에게 하나님 요구하시는 게 뭐냐면 너의 혈통을 통해 오실 그리스도를 기억하라는 겁니다. И поэтому Бог требует практически от Авраама, чтобы он помнил о том, что именно из его племени родится Христос. 가나안 땅에 오실 그리스도를 기억하라는 겁니다. Чтобы Авраам помнил о Христе, который родится в земле ханаанской. 그러니까 창세기 12장에서 아브라함을 처음부터 부르실 때 뭘 주셨냐? 이 가나안 땅 언약과 혈통 언약을 주신 거예요. 그리스도가 오실 것을 기억하라는 거죠. И Бог, когда призвал Авраама, Он дал ему дал самый первый завет, это земля ханаанская, чтобы он помнил о Христе. 그래서 마태복음 1장 1절에 뭐라 되어 있습니다. И что написано в Матфея 1:1? 아브라함의 자손 예수 그리스도의 계보라 이렇게 되어 있습니다. Матфея 1 главе 1 стихе говорится, как там сейчас это скажу? 그러니
아브라함을 부르실 때 여러분 아브라함이 이스라엘이 뭐라고 말하냐면 믿음의 조상이라고 말하잖아요. Вообще говорят, что Авраам является праотцом веры Израиля. 이 믿음의 조상 아브라함에게 하나님이 처음부터 주셨던 언약이 뭐냐? 그리스도 예수 언약이라는 거예요. И Бог дал Аврааму завет, изначальный завет, это завет о Иисусе Христе. И в Евангелии от Матфея 1 главе говорится, вот благословие Иисуса Христа, Давидова сына Авраамова. 근데 이 아브라함이요, 이 가나안 땅에 가야 되는데 Но Авраам должен был идти в землю ханаанскую, 가나안 땅으로 안 가고 애굽 땅으로 내려갑니다. но случился голод в земле израильской, и он пошел в Египет. 그 하나님은 가나안 땅 가라 그랬는데 애굽 땅으로 내려갔다가 아내를 잃어버릴 뻔했어요. Да. Но Бог же сказал Аврааму, иди в землю ханаанскую, а он пошел в землю египетскую и чуть не потерял жену свою Сару. 하나님의 언약만 따라가면 되는데 그 언약 따라가지 않고 엉뚱한 짓 하다가 아내를 잃어버릴 뻔했다니까요. Аврааму нужно было следовать только за заветом Божьим, а он ослушался этого, пошел в Египет и чуть не потерял жену свою Сару. 그리고 분명히 내 혈통을 통해서 그리스도가 오실 것이라고 말씀하셨는데 이 아브라함이 아무리 기다려도 하나님이 아들을 안 주시니까 또 불신앙하기 시작한 거예요. И Бог дает обетование Аврааму о том, что через его семя у него родится сын. Но сколько бы Авраам ни ждал, сын не появлялся, то есть потомство, и опять у Авраама появляется неверие. 아브라함의 아내 이름이 뭐죠? Как зовут жену Авраама? 사레였는데 사라로 바뀌죠. Да, была она Сара, а стала Саара. 그래서 아브라함과 사라 사이에 하나님이 아들을 주겠다 약속하셨는데 아브라함이 이걸 믿지 못한 겁니다. То есть Бог сказал, что от семени твоего родятся потомки, но Авраам не верил этому. 그때 이미 아브라함의 나이가 75세였어요. Потому что в то время Аврааму уже было 75 лет. 75세 할아버지한테 아들을 주겠다 하니까 믿기가 힘들죠. Очень тяжело, да, ведь, потому что он уже дедушка в летах преподов, ну как у него будут дети в этом возрасте? 그리고 아브라함의 아내 사라는요 더 이상 아이를 가질 수 없는 몸이었어요. А у Сары уже, она уже не способна была зачать, организм уже пришел к кризису. 근데 하나님이 네 혈통을 따라 아들을 주겠다 하시니 이게 믿어지지가 않는 거죠. Но Бог же сказал Аврааму, именно у тебя будет семя твое, то есть твои потомки получат благословение. Авраам не верил этому. 그래가지고 이 아브라함이 기다리다 지쳐서 다른 여자를 통해서 아들을 하나 낳습니다. Да, и вы знаете, Авраам ждал, вот чудо не происходило, и, в общем говоря, у него родился сын от другой женщины, не от Сары, а от рабыни. 그게 바로 이스마엘이라는 아이예요. Измаил. 이 이스마엘이 지금까지도 이스라엘하고 맨날 싸우는 족속입니다. И знаете, вот этот Измаил, вот, от которого произошел великий народ, они и по сей день воюют с израильским народом. 저 아랍권에서 알라를 믿는 사람들 있죠. 다 이스마엘의 후손입니다. Вы знаете, все мусульманское течение это потомки Исмаила. 그러니까 불신앙은 결국은 불신앙의 열매를 맺게 되는 거예요. В итоге неверие, оно и приносит плоды неверия. 언약을 잃어버렸다가 아내를 잃어버릴 뻔하기도 하고 Авраам потерял завет, чуть не потерял свою жену. 하나님의 언약을 불신앙했다가 불신앙의 열매를 맺기도 했습니다. И не уверовал в завет Божий и принес вот этот, и получил плоды вот этого неверия. 하지만 결국 아브라함이 하나님의 언약을 붙잡게 됩니다. Но в один момент Авраам ухватился за завет Божий 그래서 가나안 땅으로 들어가게 돼요. и вошел в землю ханаанскую. 그리고 하나님이 아브라함에게 사라를 통해 아들을 주십니다. И в итоге Бог дал Аврааму и Саре ребенка. 그 아들이 바로 이삭이죠. И это был Исаак. 결국 아브라함은 예수 그리스도가 이 땅에 오게 하는 아주 중요한 응답을 누리는 사람이 됐습니다. То есть Авраам в итоге стал тем человеком, который насладился заветом того, что придет на эту землю Иисус, который есть Христос. 성경의 모든 믿음의 사람들에게 하나님은 이 그리스도의 언약을 주셨습니다. Бог всем верующим людям в Библии дал завет о Христе. 왜요? 그리스도만이 우리 인생 문제의 유일한 해결자가 되시기 때문에. Почему? Потому что только Христос есть ответ на наши проблемы.
이 자리에 계신 우리 모든 성도님들 그리스도 예수의 언약만 붙잡으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы все держались только за завет о Христе. 우리가 예배드리고 말씀 듣는 이유도 이 그리스도 예수의 언약 붙잡기 위함입니다. Мы приходим на служение, слушаем Слово Божие для того, чтобы еще больше держаться за завет о Христе. 또한 아브라함에게 내 씨로 말미암아 모든 열방이 복을 받을 거다 이렇게 말씀하십니다. В Библии Бог говорит, и через семя твое благословятся все племена земные. 즉 예수 그리스도의 언약을 붙잡고 모든 사람들에게 복음을 전하는 전도자 인생 살아가라는 거죠. Это говорит о том, чтобы мы держали завета о Христе и передавали благую весть, жили жизнью благовестника. 여러분들을 통해서 이 안산 땅에 살고 있는 모든 러시아권 사람들이 복음 듣게 되는 응답 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы через вас многие жители Ансана услышали благую весть, то есть иностранцы. 우리 한번 옆에 있는 분들과 인사할게요. А поприветствуем друг друга. 그리스도만 붙잡으시기 바랍니다. Давайте держаться только за Христом. Держаться только за Христом. 한 번만 더 인사하겠습니다. Еще раз поприветствуем друг друга. 그리스도만 전하시기 바랍니다. Будем проповедовать только о Христе. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Бог, мы благодарим за Твою благодать. 예수 그리스도 언약만 붙잡게 하옵소서. Помоги нам держаться только завета о Христе. 예수 그리스도 언약만 전하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы передавали только завет о Христе. 그리스도가 나의 모든 것 되게 하옵소서. Благослови, чтобы Христос стал для меня всем. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 예수 그리스도의 언약만 붙잡고 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь победу через завет о Христе, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, над нашими детьми, бизнесом и местами работ, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘.